Я в салоне Вертони. Мы для лавандовой выбирали двери. А начально была вот такая система, которая называется Magic. Раздвижная дверь. Но в итоге мы от нее отказались и перешли на вот такую вот складную, которая будет складываться в 2/4 и складываться на стену на 180 градусов. По производителю был выбран Древпром. И вот такой 22 цвет шпон в дереве дуб. Будем смотреть его на объекте с нашим паркетом и с нашей плиткой.